ноги, идеальный маникюр и сексуальные фигуры. Такие красотки могли бы сниматься в кино, либо сиять на обложках мужских журналов. Но этой славе многие предпочитают другую. Среди молодых и амбициозных новый тренд ⁇ работа на государственной службе. Вместо мира гламура у них документы и печати. Вместо бутиков и спа – Кабмин, прокуратура и мэрия. Нет, я помощница. А помощница? А сколько вам Двадцать два. Типичный чиновник – это солидный мужчина с пузиком и портфелем – уходит в прошлое. Встречайте! На арену государственной службы выходят юные и амбициозные красавицы. Их мечта взять бразды правления в свои руки. Самое основное – это знать законы. И все и тогда ничего важного не, не было. Секретные материалы про моду на длинные ноги в государственных кулуарах. Папа террорист, министру внутренних дел Игорю Карнету, а дочь украинский прокурор. Эксклюзив секретных материалов из Харькова. Здравствуйте, а вы Марина Карнет, да? И роскошная жизнь прокурорши Алены Бабиты. Как стать молодым миллионером на госслужбе? И на что готовы пойти девушки, чтобы стать помощницей Нардепа? Скандальная провокация. Нет, мне нужно посмотреть, насколько вы стесняетесь. Вся правда про резонансне назначення молодих українських чиновниць. Багато службовців по всіх країнах не проти мати в своїх замах молодих прекрасних представниць. Розкриваємо секрети кар'єрного росту. Как неопытным красоткам удается оседлать чиновничьи кресла? Шукала державную, я... Ну, для меня это было как престижно. И смогут ли журналисты секретных материалов сами трудоустроиться на теплое местечко? Я хочу на державную службу працевлаштоваться. Эксклюзивные истории успеха и советы от пробивных юных дарований. Смотрите прямо сейчас. А девочки созрели. Украинским чиновникам не в новинку окружать себя юными дарованиями. Законодателями моды на молодых красоток стали народные депутаты. Именно под куполом Верховной Рады все чаще можно увидеть девушек на любой вкус. Я прошу зупинитесь у За счет своих достоинств выгодно выделяется на фоне других дам Валерия Егорова. Она помощница одного из депутатов от партии Олега Ляшка. Благодаря пышным формам Валерия стала знаменитостью. В интернете ее уже окрестили секс-дивой. Несмотря на юный возраст, 23 года, девушка успела заработать на отдых на тропических курортах и поездки на люксовых авто. Мода на молодых чиновниц в Украине набирает обороты. Им не больше 30, у них нет опыта госслужбы, но большие амбиции и цели. Із 300 тисяч чиновників в Україні молодь різним даним составляють не менше то тобто 75 тисяч. В Україні сьогодні дійсно є тенденція на зміну влади. Є шалений запит на молоді обличчя, на нові обличчя, на нових людей не спорчених корупцією. Одна із тисяч ілона побір, молода чиновниця із Тернополя. Доброго дня, Доброго дня. мене звукивана. Карьера красотки началась с должности помощницы народного депутата. А теперь она самый настоящий чиновник. Так, мы сейчас находимся в главном территориальном управлении юстиции Тернопольской области. Я працюю в отделе промышленного выполнения решений. Илоне всего 24 года, а она уже важное звено государственной службы. Интервью на телекамеры дает впервые ей не понравилось в Верховной Раде. Да и госисполнителем работать она намерена не всегда. Мечта ее жизни – стать прокурором. И это у нее уже почти получилось. Результаты уже есть оприлюднены. Надеюсь, что спецпереверка пройдет успешно и меня зарахуют до складу органов прокуратуры. Помимо всех достоинств чиновницы, Подякови від міського на День государственной службы. И ее отец, народный депутат Игорь Побер. Неужели он, а не открытый конкурс, помог девушке получить такую желанную должность? Илона согласилась ответить на все наши вопросы и без купюр показать настоящую жизнь дочки, слуги народа. Смотрите далее. Как же все-таки получить заветный билет в большую политику? Секретные материалы идут на поиски молодых и талантливых в Киевскую мэрию. Деловые девушки в меховых нарядах и на каблуках слишком спешат на работу. И мне до разговоров. Неужели нам так и не повезет отыскать желающих посекретничать, красавец? Вы даже не думаете? Нет, я покушать. А. Оказывается, они прячутся в кабинетах, решая важные государственные дела. Это Катерина. И в 23 года она уже главный специалист. Для девушки работа в мэрии была мечтой. Утверждает, получению должности не способствовали ни родители, ни деньги. Порога бывало, все порога но все-таки добылась своего. В ее случае все было намного проще. Она нашла вакансию прямо на сайте ведомства. Я заходила, добылась, какие там... Э... Ну, еще вымогала от кандидатов. А это Кристина. И она помощница народного депутата от самопомощи. Мне с самого детства была интересна политика, всегда хотела в этом работать. Хотя девушке всего 22, она уже мечтает о политической карьере. И ей доверяют в серьезные партийные вопросы. Сейчас пишу депутатские запросы, звернения. Пока эти красотки делают первые карьерные шаги в Министерстве юстиции, 23-летняя Анна Калинчук уже руководит целым иллюстрационным отделом. И покажите нам, пожалуйста, ваш кабинет. Вот тут. Вот тут. Так, директор департамента департамент по Не так давно Анна стала звездой Министерства. Все потому, что министр Петренко назначил девушку временным директором департамента по иллюстрации. Главный иллюстратор страны из простой семьи. Ее мама медсестра, а отец пожарный. Большим деньгам не приучена. Вот и сегодня зарабатывает молодая чиновница всего около 6 тысяч гривен в месяц. Каждый день я езжу на метро или на троллейбусе. Меня даже деколи люди. Как она добилась успеха? Говорит, пришла от министерство по конкурсу, пройти который было несложно. Мне кажется, формула тут дуже проста. Э, реально не нужно ничего бояться, а идти завж... на эти конкурсы. Неужели стать топ-чиновницей вот так вот просто? Журналисты секретных материалов расписывают свои навыки и преимущества и, собрав необходимые документы, отправляются на поиски работы в госучреждения. Способ первый – рекрутинговое агентство. Доброго дня. Доброго дня, Дарина. А -а -а, Дуже у нас. нас встречает Виктория Бабан, гуру в мире подбора кадров. Совсем недавно она закончила большой проект, подбирала специалистов для одного из важных министерств. В таком отборе участвовала не только наше агентство, а еще и международная организация, которая контролировала все процессы. Предлагаем эксперту ознакомиться с резюме нашей журналистки и провести ей настоящее собеседование. Важным моя быть знание английского угу. языка. Як у вас с этим вопросом? Английский, разговорный, французский, отличный. Есть потенциал, есть знания и желание, что есть очень ценным для этой позиции. Виктория советует нашей журналистке работать еще минимум два года и подтянуть английский. Тогда на должность пресс-секретаря в министерство или в мэрию обязательно возьмут. Я думаю, еще шансы еду с одиночным. Похоже, серьезно потрудиться для своей должности пришлось следующей нашей героине. Вундеркинд от юриспруденции. Прокурор Аболонского района Алена Бабита. В свои 25 лет может похвастаться не только высоким чином, но и роскошной жизнью. При зарплате в 6250 гривен в месяц владеет четырьмя квартирами и тремя гаражами. А также Алена содержит два элитных авто – Volkswagen и Porsche Cayenne. Откуда у молодой прокурорши такие богатства? Поговаривают, что о безбедной жизни дочки позаботился ее отец Игорь Скориков, луганский налоговый генерал. Это только начало. Там Бог даст, все будет хорошо. В поисках секрета успеха гламурной чиновницы мы отправились к ней домой. Нам нужна Алена. Алена нет. Но на работу обращайтесь. Хоть Алену мы и не застали, у дома увидели ее отца Игоря Скорикова, который как раз уезжал по делам на Порш Каене. Решаемся раскрыть карты и пойти прямо с камерой в прокуратуру. А мы шукаем у Алену Бабиту, прокурора. В смысле, ищите. Вначале мужчина говорит, что не знает, есть ли Алена Бабита на рабочем месте. Но после упорных расспросов сдается. К сожалению, отпуск у меня записан. Она у Видпусти, сейчас. Отпустит. Я так понимаю, что да. А как надолго, не подкажете? Этого я не знаю. Мы оставляем свои контактные данные для Алены Бабиты и не теряем надежды пообщаться с ней. Смотрите далее. Несмотря на то, что в Украине действительно огромный спрос на новые, не испачканные коррупцией руки, эксперты отмечают, опытные государственники могут легко использовать юные таланты как ширму для своих коррупционных сделок. Дуже часто таких молодых, недосвеченных керівників ставлять на надзвичайно высокие посады. Але не тому, что они такие разумные, что вони такие талановые. А только заради того, чтобы уже, скажем, насыщенные чиновники могли и дальше продолжать выводить свои коррупционные потоки. Для украинцев не новость, что престижные государственные должности часто передаются по наследству. Как по волшебству, дети политиков оказываются в хлебных чиновничьих креслах. Дуже часто замужние батьки открывают шляхи своим детям. И это и цель не имеет жодного отношения до реформ. Стоит лишь вспомнить скандальные назначения дочерей бывшего премьер-министра Крыма Василия Джарты. Младшая Ольга в свое время работала заместителем начальника киевской таможни, через которую проходят миллиардные денежные потоки. А старшей Виктории предоставилась честь пожизненно вершить правосудие в столичном суде. Я залишаюсь работать в том же в суде, в суде, где я работаю, в Киевском, извините, господарском суде. Еще один скандал недавно разгорелся вокруг семьи Николая Голомши иллюстрированного заместителя экс-генпрокурора Виталия Еремы. Как оказалось, дочь Голомши Марьяна работает начальником отдела прокуратуры Киева. Кожен кричит «держи вора», а треба разбираться с тем, кто кричит. Кстати, высокие ряды гламурных прокуроров могут пополниться еще одним юным дарованием из Луганска. Эксклюзив секретных материалов. Мы узнали, что профессию украинского прокурора выбрала дочь так называемого министра внутренних дел ЛНР Игоря Корнета. Корнет Игорь Александрович, министр внутренних дел, генерал-майор полиции. Игорь Корнет – главный полицейский Луганска с августа 2014 года. Говорят, секретом его успешной карьеры стала дружба с главным луганским сепаратистом Игорем Плотницким. Корнет, по нашим данным, в отличных отношениях с Игорем Плотницким. Плотницкий полностью курирует МВД. По версии издания «Власть денег» Игорь Корнет занимает 12 место в списке самых богатых руководителей террористических республик. Его состояние на конец 2015 года оценивается в 7 миллионов долларов. Ничего здесь сверхъестественного нету. Это нормальная работа правоохранительного блока. Судя по странице Корнета, в соцсети Одноклассники, у него есть жена Наталья и дочь Ксения. Но просматривая фотографии, находим упоминание об еще одной дочери Марине. Секретные материалы нашли ее фото в социальных сетях и выяснили, что живет она не в молодой так называемой республике, а в мирной Украине. В фотосети Инстаграм Марина Корнет выставляет беззаботную жизнь. Она гостит в дорогих киевских ресторанах, демонстрирует доллары и евро для отдыха в Черногории и даже хвастается новеньким седьмым айфоном на фоне сумки Майкл Корс. Но самое поразительное то, что, судя по странице ВКонтакте, дочь самопровозглашенного министра внутренних дел ЛНР учится на прокурора в элитном Харьковском вузе. Наши журналисты отправляются искать Марину Корнет под стенами учебного заведения. Сначала рассмотреть девушку в толпе студентов не удается, но неожиданно нам везет. Здравствуйте, а вы Марина Корнет, да? Вы Марина Корнет, да? Папа террорист. Министру внутренних дел Игорю Корнету. А дочь украинский прокурор. Как стать молодым миллионером на госслужбе? И на что готовы пойти девушки, чтобы стать помощницей нардепа? Скандальная провокация. Нет, мне нужно посмотреть, насколько вы Наши журналисты отправляются искать Марину Корнет под стенами учебного заведения. Здравствуйте, а вы Марина Корнет, да? Вы Марина Корнет? Да. Приглашаем Марину на интервью, но она от общения с журналистами отказывается. Вы дочь министра внутренних дел ЛМ? Нет. Нет? Вы Марина Игоревна Корнет, правильно? Ну. Вы из Луганска? Ну да. У меня родители в разводе не поддерживают отношения с отцом. с отцом. Марина убеждает, что не имеет с одиозным отцом никаких контактов. Понятно. Нет, подождите, то есть вы вообще как бы, ну, а поддерживаете республику, то или нет? У меня там семья, я езжу домой к маме и бабушке. Это все. И пока будущий прокурор Корнет грязет гранит науки в университете, в Тернополе дочка народного депутата Илона Побер. Вовсю готовится занять новую должность. Секретные материалы напросились в гости к молодой чиновнице. Это моя собачка зовут Арнольд. При любимый сразу на руки просится. Это моя кемната. Це моя гардеробна, влюблені частину в цій квартирі, напевно. Які ж платья любить дочь народного депутата. Люблена сукня в мене яку мені подарив батько. Це манго, це ручна робота. Якщо я не помиляюся, ваготована сукня в Фіндії. Купляла його у Львові. І вечірній варіант. Но больше всего нас интересуют люксовые наряды от Дольче Бана и Кристиан Диор. И Дольче Габана, на жаль, немае, но, возможно, колись то будут. С еще одним вечерним мне его мама подарила. Выводим Илону на откровенный разговор. Как же в 24 года девушке удалось стать прокуроршей? Людей трошки інше бачення Я думаю, що все дається в житті легко. Мені оскільки тато займає а, такі таку посаду, але ні, це не так. Ілона уверяет, отец не увіряє, вліятельне тієї не пытався помочь його кар'єрі. Він, він не сприяв оскільки я більше того скажу не було в тому потреби. Оскільки мені виходить до сих пір здобувати собі як освіту, так і кар'єру. Впрочем, влиятельный папа все же сознается. Сразу после окончания Илона университета все-таки имел возможность удачно трудоустроить дочь. На тот момент, скажу по секрету, я мог домовиться, чтобы ее взяли в прокуратуру. Совсем скоро Илона приступит к работе и уже подбирает наряд для первого дня на такой важной должности. Ну, больше не опыт работы помощником нардепа она даже вспоминать не хочет. В отличие от тысяч молодых украинских девушек, которые только и мечтают попасть под купол Рады. Наконец, мы покажем вам скандальный эксперимент. Ты что, ты Нет, не полностью. В интернете мы разместили вакансию на должность помощницы депутата. Опыт работы не нужен. Требования простые. Эффектная внешность и готовность все свободное время посвятить работе. Зарплата 12 тысяч гривен. Вы мне нравитесь, но я должен понимать, насколько вы раскрепощены. Звонки от девушек, желающих получить карточку помощницы, разрывали телефон. Такого ажиотажа не ожидали даже мы. Наш журналист сыграет роль правой руки выдуманного народного депутата. В это сложно поверить, но кажется, претенденток совсем не смущают намеки на дополнительную работу, которую им придется выполнять. Да. Следующая кандидатка. Если он приглашает тебя в кафе, твое есть. Если, Если это позднее вечернее кафе, больше похоже на ресторан. Согласен. Повышаем градус. Да, не стесняйся. Мне нужно просто понять уровень твоей адекватности. Вернись. Вернись, конечно, вы будете шокированы, но почти все девушки согласились оголиться ради возможности быть ближе к сильным мира сего и стать помощницей влиятельного нардепа. А вот журналисты секретных материалов не теряют надежды стать чиновницами благодаря профессиональным качествам. С резюме в руках мы отправляемся в кузницу кадров нацагентства по вопросам госслужбы. С приводу працевлаштувания, до кого можно вернуться на державную службу? Нашему появлению здесь откровенно удивлены, но не прогоняют. Вы до нас? Я до вас. Камеру, да? вы, я не знаю, что запытывать. И вот он, шанс стать чиновницей. Я хочу на державную службу процелаштоваться. Принесла резюме свое. Вся державная служба выключена за конкурсом. Видел кадры в моей памяти, подается резюме, но у нас сейчас конкурс не углушен, не наев. Оказывается, не все так просто. Принцип стучаться в дверь тут не работает. Нам советуют просто следить за информацией на сайте, когда будет объявлен конкурс, и только тогда подать документы. Но резюме все же оставляем. Я У молодых чиновниц есть все шансы изменить представление украинцев о государственных служащих и дать возможность судить их по работе, а не по эффектной внешности или красивым фото. Сосна к Новому году из президентской резиденции. Как деревья из заповедников попадают на рынки. Ого, хорош. Раскрываем тайны браконьерского промысла и секреты народных избранников. Как нардеп радикал елки ровно продавал. Елки с Кучмы, елки И как выбрать безопасную пластиковую сосну. Секретные материалы завтра, сразу после ТСН.